Всем привет, ребята, с вами Броуэн. И сегодня я на Toyota Defense. Я вот сегодня купил Клокмена. Да, я продал, ну и еще этого Лошница камерамена. Я продал своего Годли, купил еще одного Годли, еще продал Годли. Потом продал Спикермена. Я, короче, много всего продал. Мой инвентарь хоть уменьшился, но я купил Клокмена. Ну блин, ребят, вот как думаете, не уходить с YouTube, потому что мои ролики, ну, как бы вообще не выходят. Вот насколько я серверов не заходил, но сколько я снимал Roblox. И меня даже никто не знал, типа, о, Броуэн, о, Филиппок, это ты, типа, привет, может, там, не знаю, там, сфоткаться или юнитать, это никто в жизни, да, меня никто не узнавал. Один чел только узнал давно, о, типа, ты ютубер, я такой, ну, да, есть немного, 15 подписчиков, это не, ну, ладно. Ну, как бы вот так. Некоторые спрашивают, какая у меня мечта. А мечта у меня такая. Old Godly. Это сейчас даже для особо богатых, но не для особо, ну, умных в ТТД. Это сейчас. Вот. Ну, вот, как бы. Я, конечно, могу подождать, пока там, ну, из моих юнитов они попадут в рынок, ну, пока и выставить их за больше, чем за Синемамена, но тогда будет легче купить, ну лучше Синемамена и дешевле, чем какого-то, ну, да, вроде Клокмен останавливает время, но задержка этого, ну, время примерно секунд 5-10, а задержка, ну, перезарядки 300 секунд, это очень много, особенно бесконечно, если ты играешь. И у тебя вот прям на минимальном, хотя убивают, но все равно. Хоть его убивают, но все равно 300 секунд, если ты на этом не сможешь продержаться долго и с помощью времени, то как бы, блин, смысла тогда, ну и все такое. Ты представляешь, какое совпадение? Только что звонила мама Саши Синицына, Тиминого одноклассника. И представляешь, так тот тоже упал. Да и не просто упал, а 2 раза упал. На оба глаза. Ведь я не могу это видеть. Саша, поговори с ним. Так. Ну, что, давайте набирать команду бесконечный. Что могу сказать? Вот так. Раз, два, три. Давайте. Кто со мной на бесконечный снимаю ролик. Снимаю ролик уже 4 минуты. То со мной на бесконечный снимаю ролик. Давай, хорошо, узнавай.
отсюда. Так, давай. Да. Ждем. Блин, что-то не подлагивает. Так, кстати, что у него по юнитам? Нормально, вот Синистер это норм. Кто со мной на бесконечный снимаю ролик? Давайте. Этого. Чё? Блин, это жестко подлагивает. Ну хотя бы базика что ли примени, я не знаю. Еще шеф. А вы не охренели как бы? Кто даст юнита? Кто со мной на бесконечный снимаю ролик? Снимаю ролик, давайте. Санта. Не Санта. Ну что это? Ну, Вандусмен. Это много. Сколько вот сейчас Вандусмен легендарный стоит? Ну сколько? А, у меня его даже нету. Ошибись. Все продал. Кто со мной? Идите за мной. Я всегда так пишу, когда набираю даже без ролика. Давайте. Давайте, заходите. Давайте, еще ждем, может, кого-нибудь. Ну, думаю, 4 будет достаточно. Погнали. Так, 7 минут. Так. Наверное, ролик уже выйдет завтра, потому что сегодня уже поздно. Я как бы, не смогу уже. Когда они успели Подождите, сколько стоит? Вовка. Сейчас защищаем Синистра. Ну вот, блин, минус этого, то что его ставить можно только одного, то есть 2 уже нельзя ставить. Не скипаем. Так. Смотрите себя. Ну, смотрите, я еще посмотрела Play 2, видите? Я не люблю Play 2, только одного могу посмотреть. Мне ферму поставить, но мне сейчас этот ученый нужен, чтобы хилить базу, и еще плюс если попасть на уровень. Так, не, я думал, он хилит, типа стреляет в базу. Он хилит даже, знаете как, вот когда исполняется новая волна, он начинает его хилить. Когда он добавляет урон, то есть этот, если видишь, он добавляет если ты, допустим, на 100, то получается 400 плюс. Допустим, 10. 100 на 10, 10 тысяч.
10400 получается. Получается, у нас будет хп, если он будет на втором левеле, и, ну, каждый раз будет хилить эти баги. Давайте. Сейчас. Ну, как бы, не самое, ну, какое такое. Камерамен, а я хочу сразу уже, ну, это. Снизу не раз Бравл Старс. Мы сейчас в том торгу хранится. Круто. Понятно. Я сюда хотел много поставить. Да, интересно, он сможет так? Ловкость. Ну, плохо. Когда он успел? Получается 2000, 6000, еще плюс вторая прокачка. Сколько стоит вторая прокачка? Я пришел 2000. Да, а как он успел 8000 накормить? Когда он сменил время? Прикинь, завершение такого канала. Есть у меня... как это называется? Есть ник, но нет этого ID или как его там. Что я вот не помню, честно, как он называется. Мен можно уже поставить. Это я проделал. Кто? Это он. Ну хорош. Нет. Чего есть?
классный макрофон. Я хочу Клокмена на максимально прокачать, но я не буду. Вот сколько. Я думаю... Моя мечта вот подписки хотя бы. Ну хотя бы. Если я ну реально, блин, 20 или что там, 20 с чем-то или 10 или 20 тысяч с чем-то, я уже не помню, я давно на свой канал не заходил. Подписчиков, ну как от этого не сдохнуть от смеха? Да не... Пила камера моя. Закон на прокачку камеры. Ну, пилы. Все, я могу сейчас сменить. Что? Что? Блин, это просто такая имба. Я, наверное, коплю пару девушек, куплю его на прокачку. Блин, тогда займет минус 2. Куплю минуту. Да.
Это все меняет. Я, наверное, поставлю еще одного где-нибудь блока, и тогда будем уже копить на прокачку. Механика. Это какой-то круг получается. Не, я знаю. Нужно у кого-нибудь. Я не знаю, у меня есть друг. Паша, это умерла, не ютубер. Паша не ютубер, конечно. Но это умерла ютубер. И, короче. И я могу тогда посетить его. Я могу Пашу попросить. Особенно у меня там синистер немного этих. Да, согласен, синистер топ, но все равно. Это как бы немного. Он самый такой бедный. Потому что Логан стоит примерно синистра. И даже больше, не меньше. Я не совсем как бы разбираюсь по экономике, поэтому могу сказать уверенно, что Лог это примерно там с добавлениями и уменьшениями, примерно как синистр. Еще одного блока поставил. Как он так быстро развился? Кто это? Я в жизни ни разу не видел. Он я сейчас. Почему вообще? Опять ушел куда-то, блин. Он уже все неплохо. Не уверен. Ура! Это не будет плохо. Да, я знаю, что если здесь пройду стебительство через вот это, то два лучника и вот этот камерамен не поможет, но я так делаю. Я знаю, что надо делать. Давайте. Зайдем. Ну, если нужна сильная другая, уже ничего не поможет. Нужно камеру маленькую. Робин. Боря, хватит советов. Оставь мне хотя бы эти
Девушка, я бы вам не советовал. Тут тренеры друг на друга стучат, и начальник слов. Да, и на ресепшн вообще здесь больше недели никто не задерживается. А вы кто? Я член клуба, но, знаете, думаю сменить зал. Атмосфера тут не очень. Ну и вообще, тут этот папенька всячил. Вам еще разгребать и разгребать. Спасибо. Разберусь. Ну, на всякий случай. Так, кстати, ребят, я хочу вам разыграть моего призермена. Вот 3 места. Смотрите. Обещаю во второй раз, во второе видео. Я вам разыгрываю сейчас. Вот вы мне на почту отправляете, да? То есть, допустим, мой ник. Да, вот это сейчас я вам покажу. Где я? Это не я. Вот, Егор Филиппов 2014. Отправляете его вот сюда, пишите его сюда. Потом, если вы хотите, вот здесь вот сообщение. Да, вот здесь сообщение и юнита, который вы хотите мне отправить. Чем лучше юнит? Если это будет Олдгодли, я вам сразу высылаю вам, не знаю, высылаю вам я Джетпака и камерамена Титана. Потому что Олдгодли это моя мечта. И я хотел бы разыграть 3 места. Если будет подарок лучше, чем первое, я вам добавляю что-то такое. Первое место. Ой, хотя начну с третьего. Третье место. Секрет агент. Да, может для кого-то пока что лучше, но посмотрите на время. Да, урон хоть и большой, но время говняное. Второе место. Это так. Что на второе разыграем? На второе пусть будет. На второе. Камера Вумен. Вот такая камера Вумен. И первое место Олдгодли. Ой, Олдгодли. Призермен. Ну и все, в принципе. Я вам сказал. Открываем кейсики. Если мне выпадает больше эпика. Ну, у меня вот видите, у меня туда все. То я продолжаю ролик. Ну, как мне закончится? Ну, заранее, потому что я не знаю, мне иногда просто он резко кончается. Всем пока, с вами был Броуэн, там, не знаю, какие-то челики рандомные. Всем пока. Ну, это было заранее, как бы. Я не буду это вырезать, ну, там, вставлять, потому что не хочу. И, как бы, не идите на скам. Вы представьте, что это было в самом конце. Ну, а сейчас не знаю, что делать. Бесконечным я уже не успею, наверное. Блин, я так полгода хочу. Звездец. Ну, как бы, да, у меня было 140 чем-то персонажей. У меня не было клока и этого ученого, а теперь есть. Наверное, еще пойдем к тренинг-глазу. Ну, в конце. Кстати, привет, кто со мной был в катке. Блин, вроде как мне уже нечего выставлять на рынок, а вроде как... Ну, эпики, ну что там? Там... Кристалл 5 стоит. Ну, сколько стоит самый максимальный эпик? Я верю, что это ферма какая-то. Ферма, да, какая-то вот это. 3, 5, я даже на это смотреть не хочу. Ну, вот 80 гемов. Самый дорогой эпик. Это вообще ни о чем. Если легендарки стоит сколько? 40 там, да. Если много. Ну, допустим, 50 давайте. Я такой делаю человек. Кстати, ребят,
У меня есть друг Рома, он очень богатый, у него есть 4 аккаунта, и они просто забиты юнитами. И там на этих аккаунтах ни одной базика, ни одной комонки, ни одной рарки. То есть там все, ну и даже там немного эпиков, немного. Там эпиков 10, наверное. Все остальное как бы легендарки, крутые мифики-то. Ну, тем более вот эти эпики, это и то вот хэллоуинские фермы там. Мифики там, легендарки, годли. И у него даже есть 2 ультимейта, подписанных Таландриком. Вот этих, да. Он очень богатый. Он, ну, его инвентарь, ну, вот чисто теоретически, у моего друга Тамерлана есть подписанный Old Godly Таландриком. Не Таландриком, Зубчиком, по-моему. И, короче, он стоит примерно как мой инвентарь, блин. Я еще молчу, тут, ваш самый бедный инвентарь, у него там пара юнитов и там просто синистр. Все остальное он затратил на синистр. Какой дебил. И, блин. Может мне кого-нибудь затравить, а? Не знаю. Да, я знаю, кого тут буду травить. Джетпака. Все. И пишем. Трейд. Трейд. Пак. Трейд. Джет. Пак. Джет. Андрей. 500. Вы в курсе? Ладно, молчу. Хорошо, допустим. На некоторых серверах дрель стоит там 490 там.